Владимирович. Александр Иванович. Александр Иванович. Уважаемые коллеги, мы начинаем нашу пресс-конференцию, посвященную двум важным событиям. Ну, во-первых, разрешите представить на пресс-конференции заслуженного мастера спорта СССР и России, трехкратную олимпийскую чемпионку, 14-кратную чемпионку мира, 5-кратную обладательницу Кубка мира, президента Российской Федерации лыжных гонок, нашего старого доброго друга, который к нам приезжает практически каждый год, Елену Валерьевну Вяльбер. И заслуженного тренера России и министра спорта Республики Хакасия Валерия Васильевича Дичакова. Совсем недавно было подписано соглашение между несколькими организациями, с представителями которых я вас сейчас познакомлю. Это руководитель представительства департамента «Русалов» Хакасии по региональным связям Антон Савченко. И еще один партнер, дочерняя компания, генеральный директор ЕВН Плюс Евгений Тутыкмашев. Мы уже вчера предприняли хорошие попытки с Еленой Валерьевной, распланировали день и были на одном из мероприятий, о котором сегодня, я думаю, подробно вам расскажут и представители, и сама Елена Валерьевна, так как она тоже является непосредственно Федерацией лыжных гонок России, одним из главных координаторов. Елена Валерьевна, я предоставляю вам слово сначала. Ну давайте тогда начнем с хозяев. Валерий Васильевич, вам слово приветствия и значение, может быть, сегодняшней встречи. Ну, мы просто выходим на новый этап развития лыжного спорта. Много уже сделано, но предстоит еще больше сделать. И вот и приезд Елены Валерьевны к нам сюда, в республику, связан с тем, что у нас появляется очень серьезный партнер. И здесь идет разговор о развитии лыжного спорта у нас в республике, прежде всего среди детей. В данном случае программа она заточена именно в муниципальных образованиях, где у нас лежит снег, чтобы усилить работу, поддержать материально, для того, чтобы больше и больше детишек у нас в нашей республике привели к занятиям спортом, а именно лыжным спортом. И разрешите мне поприветствовать всех гостей, кто к нам сегодня прибыл. Мы сейчас обсудим наши взаимоотношения и дальнейшую нашу работу. И вы услышите от них, что уже сделано и что в перспективе будет сделано. Спасибо. Спасибо, Валерий Васильевич. Я уже говорил, что мы вчера, министр спорта и Валерий Васильевич и Елена Валерьевна бывали на одном из мероприятий, которое учреждено нашими уважаемыми гостями. То есть с порядка 25 человек, тренеров детских, уже начинают получать серьезный семинар, который устраивает один из физкультурных институтов страны. Пожалуйста, Елена Валерьевна, мы были с вами буквально вчера на трассах. В теории вы многое увидели, и, можно так сказать, ваши впечатления от увиденного, что конкретно уже вы сегодня увидели нового? Ну, во-первых, всем добрый день. Мне очень приятно, что, как всегда, в Хакасии к лыжному спорту очень большое внимание уделяется. Хотела бы добавить только в адрес ведущего, что я, помимо того, что являюсь президентом Федерации лыжных гонок России, я являюсь и членом Федерации лыжных гонок Республики Хакасия. За это я вам очень благодарна. Это уже на протяжении последних 4 лет. Я ваш представитель, помимо большого руководителя. Значит, что касается нашего нового проекта, мне очень приятно, что компания «Русал» вошла совместно со своей дочкой N+, вошла в эту программу и была, в принципе, инициатором этой программы поддержки лыжного спорта не только в Республике Хакасия, но и еще в 2 сибирских регионах, где они непосредственно работают. Это Красноярский край и Иркутская область.
Достаточно далекие идущие планы, которые у нас запланированы. Я надеюсь, что они все выполнятся. Но первое, с чего начали, это была, в общем-то, инициатива тренеров на местах, именно тренеров, которые работают в муниципальных образованиях, может быть, даже в селах с детьми. Не все имеют квалифицированную должность. И был привлечен Омский институт физкультуры. Очень серьезный семинар, не так, что там 2-3 дня и разъехались, забыли. Это 10-дневные курсы, достаточно серьезные преподаватели, кандидаты наук, доктора наук. Вот. Мы вчера поприсутствовали на одной из лекций, где лекция была по психологии спортивной, хотя я считаю, что у нас в стране нет спортивной психологии. Но будем надеяться, что и в этой сфере тренеры подчеркнуть что-то нужное. Вот. Хотелось бы еще сказать, что мы с этого года партнеры не только по такому замечательному проекту «Сибирь на лыжи», который здесь тоже вот написано, представлено. «Русал» является партнером и спонсором Федерации лыжных гонок России. И надеюсь, что это будет тоже долгосрочный проект. Даже я принесла с собой одну из курточек экипировочных, на которой уже есть эмблема «Русал». И я ее вам сейчас покажу. Вы видели нас? Новый спонсор на нашей экипировке. Что касается в целом лыжного спорта и что касается в целом лыжного спорта в Республике Хакасия, и самое главное, наверное, это детище Валерия Васильевича и в какой-то мере и мое. Мне очень приятно, что несмотря на все финансовые проблемы, экономические проблемы не только в нашей стране, а в мире в целом, все-таки проект «Вершина Тёя» продолжает свое строительство, продолжает свое развитие, и я уверена, что в следующем году уже будет окончательно сдан этот шикарный стадион. Я с гордостью говорю шикарный, потому что, ну, наверное, только Академия лыжного спорта в Красноярском крае, не лыжного, а биатлонного, прошу прощения, спорта в Красноярском крае может с нами как-то еще бодаться. Тем не менее, это чисто лыжный, хотя мы можем там, другие виды спорта тоже могут, безусловно, проводить свои тренировки. Мне кажется, летом могут и велосипедисты, у нас там и какие-то многоборцы приезжать по разным видам спорта. Но, тем не менее, мы считаем, что это наше намоленное место, где на протяжении уже порядка 40 лет, даже больше, всегда проводится первый снег. Вот. И сейчас это абсолютно современный, уже, можно сказать, даже мирового уровня будет стадион. Но про лыжные трассы они уже завершили свое строительство, и лыжероллерная трасса завершена. Знаете, я думаю, что вы многие видели, и знаете, и наяву видели, но последние съемки с дрона, да, как они называются, они просто уникальные. И вчера я отправляла некоторые фотографии и небольшие видео в Австрию, где находится наша сейчас основная команда на Глечере. И тренеры и спортсмены прислали мне такие хорошие, восхитительные отзывы. Поэтому я надеюсь, что наша традиция, которая уже, как я говорю, намоленное место, оно не будет пусто. Оно будет всегда заполнено спортсменами. Еще раз хотелось бы огромное спасибо сказать нашим новым партнерам, новым спонсорам в лице «Русала» и «М+», и понадеяться на дальнейшее и плодотворное, и взаимовыгодное сотрудничество. Спасибо вам огромное. Спасибо, Елена Валерьевна. И я еще хочу от лица всех СМИ поблагодарить вас за внимание, которое вы нам уделяете. Практически ни один ее визит не обходится без пресс-конференции, без встречи с вами.